На улице генерала Мухина, так называемой пьяной дороги, стартовали работы по ремонту проезжей части. В апреле нам пообещали сделать там хорошую дорогу с асфальтовым покрытием. И вот 25 июня обещание стало выполняться. Напомним, на эту цель большая часть средств была выделена из областного бюджета. В казне администрации Лужского района денег хватило бы только на дорожное покрытие из щебня. Местные власти приняли решение обратиться за поддержкой к губернатору, на что получили добро и 20 миллионов рублей. Работы обещают закончить к концу этого года.